Угу. Так, 29 девятый обмен, про який домовился в Стамбуле, Зеленский. Стамбульские переговоры, они ни о чем. Зачем россиянам переговариваться? Россияне сядут на переговоры, когда вот они вот есть ЛБС, 2000 километров, да, и когда они, например, полгода будут сунуться, они пройдут и 20 метров, тогда начнутся переговоры. Так как Сырский не умеет обороняться, у него нет такой доктрины. Это даже не в оскорбление. Вот есть боксеры, атакующий панчер, а есть контрпанчер. И это совсем два разных человека. Есть Ромель, а есть фон Бок, да, который умеет обороняться, а тут только наступать. Ромель не убил обороняться. Вот природно. Возьму паузу на секунду. Не будет оборонной доктрины, не будет минных полей, с нами никто никогда не будет вести переговоры. Он будет сначала заниматься левобережной Украиной, чтобы ее захватить до северной границы, всю. А потом будет заниматься, пытаться форсировать Днепр. Возьму паузу еще раз. Там выступал Сырский, он сказал, что он тысячу раз отжимается, это вообще бомба. Ну, видно, что он за собой сидит в нормальной форме, хотя в первой фазе войны был очень невыспавшийся. У меня к нему вообще ничего личного нет. Просто, ну, ему эта доктрина, он ее не может даже умственно осилить. Нервы, э... мины, поля. Он, ну, нужно у президента Украины и у Европы требовать два вида вооружения. Это э, минные заградители автоматические э, с миной, с припасом маленьким мин, любой вид боеприпаса выстрела, который может минировать дистанционно, либо стрелять кластером. И второй вид обороны это ЗРПК, да. Но он требует какие-то крупные ракеты, типа Томагавк. Это хорошо, но это не геймченджер. Не будет мин, не будет Украины. Левобережный точно. Поэтому вот эти все переговоры с Мединским, секунду, очку, возьму, извиняюсь. Я извиняюсь, водопроводная труба мешала, было бы неприятно слушать. Поэтому эти все встречи это ни о чем. Это встречи протокольные для того, чтобы не дрочить Трампа. В украинской стороне пока, ну, мы показываем, что мы не отказываемся продолжать разговоры по просьбе США. А это ваш, ну, а те тоже формально есть... Они видят свои успехи, взяли за неделю 2-3 села. Им этого пока достаточно, да. Оно у них поступательное движение есть. Потери большие. Если выдохнуться по мобилизационному ресурсу, они сами возьмут паузу, даже не будут переговоров. Вести они просто не будут наступать месяца-полтора месяц, да. Также берется оперативная пауза без всяких договоренностей. Но они могут это продать как желание прийти к какому-то миру. Все. Пока нет у нас оборонной доктрины, а ее вообще нет. То есть не те генералы сейчас вставки. Оно все продолжается. Можно там хихикать, что они мало взяли, не те темпы. Они идут. Поступать на идут там в сторону Павлограда, Синельникова. Вот это у них сейчас главное направление. И потихоньку пытаются ползти на Константиновку, агломерацию Краматор-Славянск. Все. Поэтому как бы все понятно, все, никаких переговоров не будет. Ведет ли он какие-то санкции? Ну, там же вот я слушал этого швейца, он правильную мысль сказал, ну он ссылается, что кто-то возле белого дома, но ну, он может там чуть трусить по ушам, но логика есть. <коспорядок> что администрация Зеленского ищет людей, которые бы знали, как правильно найти ключи к Трампу, но Трамп, он маньяк вот этого внешнего вида, вот даже был финал Кубка Мира среди кубных команд по футболу. Была жара, он сидел там за всю, костюм, белая рубашка, галстук под горло. И он, говорят, был в бешенстве от внешнего вида Зеленского. Он орал, что Зеленский с таким внешним видом, этим худи, этих вот давно, Водолазках, он меня просто ни во что не ставят. Но если вы Например, кучу денег платите, ищите людей, которые бы через Британию, либо через Германию, либо через Финляндию нашли ключи к Трампу, то начните с малого. Оденьтесь так, как положено. Мне там женщина писала, одна знакомая, это у него, мабуть, такие забубоны, он себе сказал, что пока война не закончится, я буду так одягнуть. Это не работает. Это не работает. Никаких забубонов. Есть международные дипломатические протоколы. Все. Это только может Вова Петрова рать. А, там, пошли нафиг. Он будет ходить и в джинсах, и в кедах, где захочет. В Европе так еще на него уже там привыкли. А этот нет. Это даже с такой мелочи, с костюма, его заплющил. И мне вчера американки, не общаясь там с Бостоном, и с другими городами, писали, что только включили телевидение, они еще не знали, что у нас тут произошло. И по многим центральным каналам понеслось. Зеленский диктатор, Зеленский узурпировал власть, это новый диктатор в центре Европы. Вот что он получил, все. И эти женщины и бабушки, которые были настроены за Зеленского, они говорят, ну, так а зачем он так поступает? Вот что он наделал. Он себя позавчера обнулил полностью. Да, он еще будет какое-то время, я не знаю, может 20, может 30 лет еще президентом Украины, пока война будет. Может, я буду уже умирать, мне будет 76 лет, если доживу. А Зеленский еще будет президентом, уже таким старым, седым. Вот это же Дювалье, когда диктатор, доктор пришел к власти на Гаити, он же тоже приходил с самыми мирными этими намерениями. Тогда же Гитлера взять, этого доброго Адольфовича, да, Аозевича. Он же, когда пришел к власти в 1933 году, он же сразу с ней стартовал. Он каждые месяца три урезал права. Там сначала евреи, т.д. т.п. А потом все поехали, одни на фронт, другие в концлагеря эшелонами. А сначала намерения были самые добрые. Да. И он оздоровил экономику, предприятия заработали. Да. И американские инвестиции пошли тогда в Германию до поры до времени. Кстати, этот, если я не ошибаюсь, э, Форд, по-моему, ну Форд с ним до последнего дня работал с Гитлером. Да. Он же в оккупированной части Франции два завода работали, и он самый, кстати, крупный донатор был э, национал-социалистов Германии. Форд. Это уже его сын потом откупался, пол жизни потратил, платил еврейские фонды. Они что это приняли этот закон Бужанского. Ну хорошо, что хоть не Царева. Олег Царев и Бужанский это одно и то же. И решили идти на каникулы какие-то большие. А на Бу... ну, и их вернули. Сказали, что Урсула сказала, возвращайтесь и все это. Я же читал переговоры Прицкер, как вела, ну, международной прессе, когда она тут курировала Украину от демократов. Ну, они, это жесткие люди такие жесткие еврейки, или это э, как ее, Нуван, Нудельман, Виктория Нуван, печеньки. Они на переговорах и матом разговаривают, да. Они говорят, слышишь, ты, козлятина, да, иди сюда. Ну и так вот бывает разговаривают. Мало для новых брай так разговаривал. Кандализа Райс более культурно, но тоже, что говорит, вы не вечный. Вы можете это понять? Зачем про себя считать эти схемы Миндича, Кузена в международной прессе, Вашингтон Пост и это? И костюм надо одевать к Трампу. Ничего не надо выдумывать. Начните с малого, с костюма. Э, по словам этого Редклиффа есть, глава ЦРУ, по словам э, швейцар, а он, наверное, что-то знает, я вот это долго его не слушал, тревога послушал, то Редклиффу дома команда Трампом Зеленского смыть в Унитаз. Как, ну, это прямо речь С лица вынести вперед ногами. Я повторюсь, что вот два примера. Это президент Южного Вьетнама, Нго Ди Зьен, который не слушал США, его убили. Сыру дали команду, и вьетнамские там офицеры старше убили. И то же самое было с Пак, Пак Чонхи с да, <coughs> Южной Кореи. Дали команду главному охраннику Пак Чонхи. Он зашел, ну была встреча, он кушал, они без табуреток кушают, и он его застрелил прямо, пока тут эту, эту вермишель ее в лоб. Ну, Так они делают. У американцев в этом плане вообще нету ничего святого. Они, ну у них, они, у них просто Говорят, что вокруг Трампа есть два крыла, типа как сместить Зеленского. Он ну, то, что я слышал, может это сплетни. Что одни говорят, что ему надо просто схемы показать, где что они там выявили, нарыли. А вторая, типа какой-то там чуть ли не силовой метод. Вы же понимаете, вот как Саддам Хусейн был уверен, что он, его, он ну, не проиграет, а сдала его родная племянница за 25 миллионов долларов. Да. Его вытянули с этой лазни, из подвала с батончиком сникерса. И вы же видите, вчера этих детей, сейчас же запрещено собираться в митинге. И это ж Малюк сам не знает, что делать. Бо пришло уже, фиг знает сколько. Я не хочу преувеличивать, но их было много. Ну да. А когда выйдет миллион, как говорил Юрий Уценко, то уже ж ни одна полиция не поможет. Не надо это быть. Ну, не надо это быть. Есть фронт, господи. Каждую неделю теряем 3-4 села. И Сырский, при всем уважении, мы спасибо ему, что он вступился за Украину, низкий поклон. Но он не шарит вообще в оборонной доктрине. У нас сейчас ставка генерального штаба из ВДВшников. Штурмовики не умеют обороняться. Их отбирали ментально так, чтобы они нападали только. А нам надо сейчас обороняться. У нас генштаб должен быть из инженерных войск. Инженерия это мать армия и сухопутных войск. Услышьте, пожалуйста. Не может так бои быть, что в Новопавловке, да, по улице садят картошку, а на второй улице идет бой. То есть у нас должна быть та Новопавловка стоять под плотным огневым контролем. А его нет. В общем, Зеленский сказав, що він запропонує ради законопроекта, який має посылать незалежність от коррупционных уровней. Это не вопрос, зачем вы это делали? Зачем вы стали Леонидом Даниловичем Кучмой? При том, що Малюк взял этот мікрофон і всім рассказывал, що це не так, как ви думаете. Ну, ви ви возвратились к этому. Это ж сказка этого Пушкина про вот эту бабку, что. И столбовой дворянкой побывала и хотела стать морской владычицей и опять разбитая корыта. Ну. Генеральный прокурор Кравченко. Кстати, приятный парень молодой. Мою думку не, никто не запитывал. По, по сути, вчера, вчера, позавчера вечером у ФСБ был праздник. национальный. Они не знали, что так можно легко это все. Просто, что возле Зеленского должны быть пару агентов ФСБ, которые ему... Вот, а, кстати, Зеленскому рекомендую поменять этот советник. У него советники табуретки полные. Полные табуретки. Они ему досоветуются, что можно плохо кончить. Ну, а США те они ждали США, они могли моргнуть глазом где-то, чай пить, я ермак пил, а если мы можем, можем начать мочить на как будет? Промолчали, думают, ага, будем мочить. Они вылезли на всех центральных телевидениях США и говорят, этот диктатор, это менеджер Грин сказала, молодежь, сверхните этого Зеленского. Вы смотрите, вы читайте дальше носа своего. Когда Саддам Хусейн пробивал почву, может ли он захватить Кувейт, он встретился с Мадуэн Олбрайт и говорит, а если я нападу на Кувейт? И она промолчала, и он подумал, что можно. А оказывается, нельзя. Надо понимать, как эта бровь двигается. Ну так, на уровне спинного мозга. Я понимаю, что он себя спасал. Его заплющу, а почему его самых близких людей поставили на уголок? И мне неприятно было. Я не против богатых людей. Но ну, так трапилось, отбивайте суда, эвакуируй своих этих, ну, друзей, спасай их. Как перед этим же, сколько их убежало. Нормально бегут по бумажкам Буданова. Вот все, как выехал Арестович. Ну, у Буданова есть бланки. Вот это же Яков Блюнкин, разведчик знаменитый, тот, что убил Мербаха, вот этого посла Германии, Троцкого киллер. Он же тоже ходил с банками, он споймали кого-то на улице, с весенним, пьяным. Это пошли, я его расстреляю. Заполнил бланк, все, изменник Родин. Главное, бланки иметь. Путин меняет систему призыва. Она у них и была круглосуточная, круглогодичная. Ничего он не меняет. Они каждый день делают рекрутинг. Пока пытается за бабки. Потому что без бабок, ну, кто не хочет воевать, то воевать, то ему легче пристрелить этого командира, чем идти под дрон. Вот я смотрел работу и Мадьяра. У Мадьяра, кстати, эти дроны, самые страшные дроны. Если у некоторых чудаков, ну, подразделениях дрон взорвался, ну, такой поураненный лежит, то у Мадьяра, если он прилетает, то это кобза. Вот показывали, прилетел в голову, ну, головы нет, знаете, как-то арбуз, Середушку вырезали, все, один череп, то и все. Передняя части черепа нет. Антидроновий туннель побудували при фронтовій трасі на Запоріжжі. Ну, це дуже гарно. Це дуже гарно. Мініруйте, будь ласка, мініруйте. Не картоплю садіть, а мініруйте.